Если вас не устраивает подобный звук тормозов, то вы пришли по адресу. Мы находимся в магазине Велодрайв, и сегодня мы будем рассказывать вам, почему скрипят тормозные колодки, диски и что с этим всем можно сделать. Поехали! С тормозами мне будет помогать разбираться профессиональный механик велодрайва Павел. Паша, привет. Привет. Слушай, я знаю, что есть распространенная проблема, знакомая мне еще со времен, когда у меня были тормоза на велосипеде. Это, просто грязные тормоза, когда на них пролили Red Bull, Red Devil, пиво или просто они загрязнились. И в таком случае они справляются с помощью очистителя тормозов и наждачки. Но, как я понимаю, это не все. Первый вариант — это когда тормоза и тормозной диск совсем новые. Допустим, это может быть просто новый велосипед, и он уже изначально начинает скрипеть. В этом случае не нужно бояться, то есть просто нужно покататься какое-то время. К сожалению, там большой промежуток, у кого-то это 50 километров, у кого-то даже 500. В зависимости от материала, из которых изготовлены колодки. То есть колодкам нужно притереться к диску, они начинают хорошо тормозить, скрип уходит. Например, у тормозов Shimano, у верхних категорий, которые считаются спортивными. Там XT, XTR. Да, XT, XTR. Используются колодки с большим количеством металла. Они свойственны поскрипывать под малыми нагрузками, когда ты прям останавливаешься, либо когда ты слегка притормаживаешь. Для них это нормально, потому что там используется много металла для того, чтобы они не перегревались, работали под большими нагрузками, под большими температурами. То есть для них это опять же нормально. Там понятно, что там колодки сделаны изначально для того, чтобы нестись с гор на велосипеде. И там скрип — это последнее, что вообще волнует. Там главное, чтобы они останавливали. Также есть просто дешевые тормоза, дешевые тормозные диски, которые непонятно из чего сделаны. Они тоже бывает, что скрипят хронически, и это не излечить ничем. То есть вся эта заточка наждачной бумагой, очистка очистителем тормозов, прожигание на огне — это все в основном временно. То есть если сами по себе тормоза не очень удачные, то скрипеть они будут в любом случае. Опять же, почти все тормоза скрипят в дождь. Это считается тоже нормальным, на это не нужно обращать внимание. Просто сцепление колодки с диском немножко меняется из-за воды, и они начинают поскрипывать. То есть это проходит, как только колодка высыхает. Бывает просто материал самого тормозного диска, либо материал тормозных колодок, он просто сам по себе свойственен скрипеть. Тут, к сожалению, не сделать ничего, кроме замены. На данном велосипеде примерно так и получилось. То есть тормоза стояли достаточно бюджетные. Плюс все было в грязи, очистка тут никакая не помогала, тут пошли кардинально, тут просто заменили саму тормозную машинку. То есть суппорт, скрип пропал, тормоза появились. Это еще электровелосипед, соответственно, нагруженность тормозов гораздо выше. Верно, он испытывает большие нагрузки, но поскольку производитель не обращает на такие нюансы, как скрип, вообще свое внимание, то есть он ставит сюда достаточно маленькие, достаточно дешевенькие тормоза, которые в принципе скрипят хронически. Было замечено, что чем больше в колодках металла, тем сильнее они поскрипывают, но тем дольше они служат. Мягкие колодки, такие как органика, там какой-то полупластик, там из чего их только не делают, они практически всегда не скрипят, хорошо останавливают, но очень быстро изнашиваются. То есть обычный спортсмен-марафонец мягкую колодку может за одну гонку просто раскатать до нуля. Хотя вообще колодки по опыту ходят 3-4 тысячи километров в обычном использовании спокойно. Допустим, вы смазываете цепь, которая находится совсем недалеко, попадаете смазкой на тормозной диск. С тормозного диска смазка тут же попадает в колодки, очень хорошо впитывается, остается в колодках. Тормоза начинают дико скрипеть и очень плохо тормозить. В этом случае тормозной диск покроется таким черным налетом. Нужно обязательно снимать тормозную машинку, вытаскивать колодки и очищать тормозной диск. Крутим заднее колесо, допустим. Поливаем обильно очистителем тормозов, берем какую-то ветошь, насухо протираем тормозной диск. Первое время будет плохое торможение, будет поскрипывание в любом случае, то есть в данном случае вот такая картина может быть. Так, если очиститель нам не помогает, нужны более жесткие меры. Более жесткие меры, мы берем кусочек мелкой достаточно наждачной бумаги, то есть это желательно не сотка, не 80-ка, 150, 200, в общем, на самом деле, чем меньше, тем лучше. Зажимаем его также, опять же, вокруг диска и аккуратненько проходим по кругу, пока не уберем черный налет. Здесь его нету, поэтому
ну, вы его в любом случае увидите. Вот. Соответственно, в этот же момент нужно обязательно почистить тормозные колодки. Тут уже все немного проще. Вытаскиваем тормозные колодки, кладем наждачную бумагу на ровную поверхность, кладем колодку и аккуратненько ее шлифуем, так, чтобы она плотно прилегала к ровной поверхности, чтобы мы не сделали ее круглой. Шлифуем до того момента, пока мы не увидим чистый материал самих колодок. Если смазка попала непосредственно на тормозную колодку, то спасти ее, скорее всего, уже не получится. Ее можно просто выкинуть. Ребята, по сути, нужно просто соблюдать элементарные правила техники и безопасности при обслуживании велосипеда. И если вы не уверены, что вы самостоятельно можете с этим справиться, отправляйтесь в мастерскую. Что касается закаливания, накаливания, прогревания колодок на комфорке или на газовой горелке, лучше этого не делать. Это колхоз, колхозович колхозов. И не факт, что вы добьетесь хоть какого-то эффекта. Опять же, можно просто-напросто колодку убить, просто ее перегрев. Самый лучший совет, который можно дать, это покупать тормозные колодки и тормозные диски от одного и того же бренда. То есть у вас Shimano диск, Shimano колодка, Avid диск, Avid колодка. Ну и, естественно, по своему катанию смотреть, по тем нагрузкам, которые вы даете на велосипед. Ни в коем случае не пользоваться никакими колхозными методами очистки, типа обливать спиртными напитками тормоза, там, чтобы гудрончиком их заливать, еще чем-то таким. Кока-колы, да, это все очень плохая идея. Есть когда-то такой был реальный лайфхак, он, наверное, и сейчас где-то существует. Это когда действительно колодки натирали гудроном, тормозной диск шершавили, точнее, вместо тормозного диска там выступал обод, это относилось к ободным тормозам. Но это все, я надеюсь, для вас осталось в прошлом, и все уже перешли на гидравлику ободную, либо на дисковые тормоза. Конечно, для триала ободные тормоза более универсальный вариант. Колодки продаются самые разные, и существует огромное количество брендов, которые продают аналоги колодок. Как правило, они не сильно дешевле оригинальных, но шанс того, что они будут плохо работать с оригинальными дисками, что они будут долго притираться, что они будут сразу скрипеть, и что, возможно, вы этот скрип не уберете, увеличивается. Поэтому лучший рецепт — это оригинальные колодки и своевременное обслуживание велосипеда. Велопроизводители очень сильно издеваются над своим потребителем. Они очень хотят, чтобы люди покупали только их тормоза, и чтобы только их колодки подошли к их тормозам. Это на самом деле очень тупо, потому что нет никакой практической необходимости вот в такой хитро выделанной форме колодок, или вот в такой, или в такой. В общем, это все просто извращение. По факту это ничем не обусловлено, вам главное, чтобы площадь колодки была поменьше или побольше. А вот эти все фигурные колодки в форме рыбок, это все реально издевательство. Ну вот реально, вот такая форма, вот она чем обусловлена? Да только тем, что они хотят, чтобы в их калипер влезали только их колодки. Ну это безумие. Что еще вы должны знать о том, что написано на упаковках? Что не все производители обозначают тип состава колодки. Вот, например, сейчас у меня в руках Clarks, и на них написано «Organic» английскими и латинскими буквами. Все понятно. Вот еще один Clarks. Organic. Хорошо, молодцы, они пишут. Вот здесь написано, что они синтетические. Тоже другой материал. Вот у меня, например, в руках КМС-колодка, и здесь даже по-русски написано, что они органические. Это круто, очень удобно. Не нужно пользоваться словарем некоторым гражданам. Вот у меня полуметаллические колодки. Правда, сзади не отмечено, какая конкретно модель. Ну, придется гадать. Есть вот у меня, опять же, Clarks, немножко другая форма упаковки, тоже все написано. А вот колодки Tektro, очень распространенные на рынке тормоза, и ни хрена вообще на них не написано. Металлические они, полуметаллические, органические. Ну, то есть ты покупаешь реально кота в мешке, тебе может хватить на одну гонку, а может хватить на целый сезон. Я снимал в магазине Велодрайв. Здесь вы можете не только купить, но и обслужить свой велосипед, в общем-то, переложить на механика все свои трудности. Удачи вам, пока!